Ты так желаешь правду знать, что будет резать словно по-живому. А сможешь потом спокойно засыпать, не отдавая мысли прошедшему былому? Я расскажу, мне нечего скрывать, все подчистую выложу на стол. Не делай вид, что будто бы плевать, и глаз своих не опускай ты в пол. Ты задавал вопрос, что я люблю. Всем сердцем и душой ответ стихи. Быть честным в них с собой могу, а также дорогу истины найти. Ты спрашивал, кто я такой? Человек, что любит свое дело. Ни писатель, ни поэт крутой, просто моим строкам нет предела. Ты интересовался, чего я так хочу. Писать без остановки эти строчки, отдаваться вдохновению яркому лучу и книг. Я расставлю на читы. Ты восклицал мне не достичь успеха. А я скажу, что вовсе не стремлюсь. Если на моем пути встречается помеха, то громко ей в глаза смеюсь. Но вот на стол я выложил все карты. Не талантлив, ведь до сих пор учусь. Ты так желал всей этой правды, получи и распишись. Я ей горжусь.